Привет. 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 Вы откуда? Вы откуда? Из России. Ой, слушайте, а можете музыку выключить? Сильно громко. Пожалуйста. А? А? Все выключил. Благодарю. Благодарю. Я из Украины, город. Я Белин. из Украины, город. Белин. Я вижу по флагу. Вам есть восемнадцать? Вам есть восемнадцать? Да. Хорошо. Хорошо. О чем общаетесь? О чем общаетесь? Не знаю. О разом. Ну о чем бы хотели? Ну о чем бы хотели? Не знаю. Давайте о жизни. Давайте о жизни. Давайте. Как живете? Как живете? Прекрасно. Замечательно. Замечательно. Где учитесь? А вы как? Где учитесь? Я не очень. Я не очень. А Отче так. У нас война идет. У нас война идет. Ну, я это знаю. Где учитесь? Где учитесь? В универе. Ну, на кого? Ну, на кого? На полицейского. Ух ты. Ух ты. Понятно. Понятно. Слушайте. Слушайте. А что у вас там до сих А что у вас? Отдельно вот ГИБДД, да? И, и отдельно полиция. Да. Да? А вы именно на полиции? А вы именно на полицию Да. Будете, короче, это ловить преступников. Да. Была у меня с детства мечта. Угу. Угу. Интересно. Интересно. И работать потом пойдем. И работать туда? потом пойду. Да, туда тоже буду работать. Не страшно вам. Опасная профессия. Нет, не страшно. А как у вас физическая, а как у вас подготовка? физическая подготовка? Нормально? Хорошо. Нормально? Да. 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 А вы пойдете на кого? А вы пойдете на кого? Ну, я понимаю, полиция это общее название. Ну, на кого вы учитесь? Учитесь. Ну, как вам сказать? Ну, следователь. Ну, следователь. Или, там, Или оперативник. там оперативник. Я не сильно разбираюсь. Я не сильно разбираюсь. Ну, типа следователь собакой, которые ходят. Кинолог. Кинолог. Или, как это кинолог. Или как это называется? Ну, по идее, кинолог. Ага, прикольно. Это типа полицейские, которые выезжают с собаками на место преступления. Преступления. Слушайте, а вы как с животными? У вас есть дома животные? Четверо. Собаки? Собаки? Две кошки и две собаки. Нормально. Нормально. У меня пять кошек. У меня пять кошек. И одна собака. И одна собака. Ух, как у вас там весело. Не то слово. Не то слово. Ну, смотрите, ну, я много смотрите, спросила. я много спросила. Может, ко мне какие-то вопросы? Может, ко мне какие-то вопросы? Нет, вообще. Угу. Угу. А у меня еще есть вопрос. А у меня еще есть вопрос. Какой? Про войну. Про войну. Если позволите. Давайте, Если давайте. позволите. Как считаете? Как считаете? Кто на кого напал? Кто на кого напал? Ну, может быть, Россия напала первая. А как считаете, почему? А как считаете, почему? Не знаю. Не задумывались? Не задумывались. Нет. Ну, смотрите, ну, смотрите. война-то 11 лет уже идет с 22-го полномасштабно, я уверена, что все равно какое-то у вас в голове мнение про это все есть. Ну, какие-то мысли, сто процентов. Нету. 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 Брехунька эти. Брехунька эти. О плохом я никогда не думала. Ну. Ну. А надо. А надо. Иногда надо, да. Я не знаю, что спросить. Я не знаю, что спросить. Я тоже. Вы как будто боитесь. Вы меня. как будто боитесь. Нет. Даже по невербалике я вижу, вот так вот сидите. ну Как будто, знаете, это вот такой жест, как будто вы бо... контролируете вашу речь. Боитесь что-то вот лишнего ляпнуть. Очень боитесь. Если рука где-то вот тут, вот тут, вот тут. Ладно, я тогда дальше пойду. Пока. Не рибане м'ясо взагалі якась тухла с**ка. <свит> тухла його Зараз Костя я виключу. Як його? Де воно? Папка та? А де воно? Ага, знайшла. Все. <свит> ну, вона боїться. І це прям. Привет. Добрий вечір. О, то ви з України, добрий. Як ваші справа? Нормально. У мене прямий ефір. Я тут шукаю оцих. А -а -а. Я тоді побіжу гарного вечора, бережіть себе. Давай. А -а -а. Добрый вечер. Привет. Вы откуда? Нет, это девочка. Я девочка, да, у меня просто короткая стрижка. Ольга. Меня звать Люда, а вас? Ольга. Ольга, вы откуда? А вы записываете? Да. А вы разрешение спросили у меня? А вы разрешаете? Нет. Смотря о чем вы разговариваете. В основном я тут общаюсь на тему войны Россия-Украина. Иногда про жизнь разговариваю. Иногда новости обсуждаю. Ну, давайте, ну хотите записывать. Давайте так, надо красиво спросить. Даете ли вы свое согласие на запись и публикацию нашего разговора? Ну хорошо, а где вы живете? Э, Кривой урок, Украина. Угу. Ну давайте записывать. Хорошо. Просто у меня муж рядом, он может орать. Поэтому не очень И... красиво муж что... путь. Я просто не, не права. Вот, а право. вы откуда? Мы ну, из России. Угу. А город какой? давайте. Ну хорошо, ну... не хотите, не. Та ради Бога. Ну. Я могу рассказать, но ну, чуть попозже. Хорошо. Когда Скажите, что у вас на Украине сейчас? Ну, Или в Украине? Как вот? В Украине. Ну, конкретно в моем городе часто тревоги воздушные. Как и по области нашей, Днепропетровской. Сегодня было много тревог, я в коридор бегала. Но ракеты ну, пролетели транзитом. Ну, mm -hmm. через нашу область, через мой город. Напряженная обстановка. Ну война идет. Это все очень ужасно. У нас тоже. А что у вас там тоже что-то летает? Что-то летает. Кстати, я видела сегодня новости. Во многих регионах России дроны летали ночью. Было дело. Много. У вас там тоже летали? Там, где вы живете. О, слушайте. Мне, кстати, еще такой вопрос интересует. Вот я тут парнишку встретила. Тоже с ним общались за дроны, за вот это все, что там летело сегодня на Россию. Я спросила у него, и он говорит: нету. Есть у вас оповещение народа, что вот ну, летят дроны или ракеты? Воздушная тревога включается? Где вы, есть, там вы, Людмила, вот вы поймите одну вещь. Простую. Россия настолько огромная. Где-то летит, а где-то вообще спят, еще и это и так далее. Вот вы, вы правильно вопрос задали. А вы где, где вы живете? Кривой Рог? Или вы? Нет. Нет нет, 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 нет. Где мы живем? А, так вы не понимаете зональная тревога. Ну вот по области или по региону, там, где летит, что ну, не я... включают. Я нет, Большая сторона, что дело mm. спят, даже не знаешь, что що... такое. Алло. Ну ні, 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 Я відмовляюсь в це вірити, ні. Алло. ні. Ну, може, розвисне. Ну ні, ну. Оля її звать. Оля, куди ти пішла? Ципочка ти моя? Ми тільки почали, Оль. Слухайте, такий стоп-кадр. Прям э, русський мір у всій красі. Гляньте, ну хай поки, я так розумію, що е, переключились вони. Та ну ні! Оля! Оль. Оля, блін. Розвисай давай. Оля вже вгашено. Оль, ну давай, ну. Княгиня? Княгиня цього алкомагазину магазину. Алкоголізм ми засуджуємо. Це зло. Засуджуємо. Алкоголь це зло. Оля. Ну, у мене з інтернетом п, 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 все добре. Ех. Оля Оля. Жаль. Уже яка бутилочка скрепна? Ну це просто... Ольгу треба друкувати на пляшках. Ага. І писати, що алкоголь е, шкодить вашому здоров'ю. Якщо будете пити, будете такі, як оця Оля. Ну, ви отак її бачите. Оця Оля. Олічки, які в чаті, ви ж розумієте, що не до вас, не по вам. Не ображайтесь. Окей. Дуже жаль. Я, мені в перший раз в житті жалю це натискати кнопочку, може розвисне. У мене ще трішки надії є, що розвисне. Такого я обманюю, не розвисне. Блін. Так, бубочки, за такий контент, як оця Оля, давайте накидайте на квадроцикл, хто скільки може. Давайте. По чуть-чуть, по чуть-чуть и -чуть, закриємо збір.